Так, возьмем с собой бутерброды, яблочки, воду. Чтобы еще? Косточку, мою косточку положи. Чтобы еще? Ой, привет! А мы с друзьями собираемся на пикник в лес. А еще мы будем играть там в мячик и в прятки. И не забудь морковку, морковку. Так, ну, вроде бы все. Ой, я же забыла про плед. Так, вот. Ну вот, теперь можем идти. Ой, вот мы и пришли. Как красиво. Ой, что-то я проголодалась. А давайте перекусим. Так, нужно расстелить плед и разложить еду. Царевна, давай я тебе помогу. Мы все тебе поможем. Морковка лошадки, косточка собачки, а нам с куколкой вкусное печенье и водичка. Ой, все поели. Ну что, а теперь можно поиграть в прятки. Ой, я с удовольствием. И меня возьмите. Я тоже с вами. Хорошо, только чур я буду искать. Считаю до 5. 1, 2. Так. Ага, за дерево. Так, а мне куда бежать? Так, сюда. Так, моя очередь. 3, 4, 5. Я иду искать. Кто не спрятался, я не виноват. Ага! Чей это я вижу хвостик? А чья кофточка такая розовенькая? Выходите, собачка и кукла, я вас нашла. Осталось найти лошадку. Меня так долго не могут найти. Как хорошо я спряталась. Лошадка! Лошадка! Где же она? Что-то мне надоело тут стоять одной. Пойду посмотрю, где же все остальные. Ой, что-то я совсем не узнаю нашу полянку. Кажется, я заблудилась. Царевна! Царевна! На улице становится совсем темно. Скоро наступит ночь. Что же делать? Друзья, по-моему, с лошадкой что-то случилось. Она далеко ускакала и потерялась. Нам нужно ее найти. Здравствуйте. Что у вас случилось? Здравствуйте. Знаете, у нас потерялась лошадка. Мы играли в прятки, и она куда-то ускакала. И мы ее не можем найти. Давайте поищем ее вместе. Я могу освещать дорогу. А у меня хороший нюх. Кто там? О, кажется, это привидение.
так страшно. Ку-ку. Ой, и зачем я так далеко ускакала от своих друзей? По-моему, запах становится сильнее. Она где-то рядом. Кажется, я ее вижу. Лошадка! Это ты? Кто там? Это мы, твои друзья. Не бойся, мы все вместе тебя нашли. Я заблудилась. Тут так страшно. Как хорошо, что вы меня нашли. Да, без вашей помощи я бы не справилась. Спасибо вам большое. Я больше не буду убегать так далеко от вас. Ну вот, хорошо, что все закончилось. И мы можем отправляться домой, а то мы так устали и проголодались. Пока-пока. Меня Снежка зовут, а я Аленка, а я Варя, а меня зовут Маша. И вместе мы сказочный патруль. Девчонки, а вы уверены, что тут никого нет? Тут так страшно. Ой, привет! А мы тут волшебный замок увидели. Царевна, ты же не боишься? Идем дальше. Что? Я? Да я когда с собачкой, мне ничего не страшно. А там точно никого нет. Мы только чуть-чуть посмотрим и обратно домой. Тут очень страшно. Вы что, правда испугались? Тут же точно никого нет. А мы думали, вы смелые. Ах так? Я вообще ничего не боюсь. Никого и ничего. Может, пойдем уже обратно домой? Нет, мы пойдем и посмотрим, что там дальше. И вообще, мы впереди пойдем, мы ничего не боимся. Пришли. Хи-хи. Говорят, в этом заброшенном замке есть волшебный сундук с сокровищами. Ой, смотрите, что-то блестит. Это же волшебный сундук! Давайте подойдем поближе. Попались! Это ловушка! Побежали! Дракон! Это дракон! Эй, дракон! Ха! И я! Ура! И я! Ура! И я! Ой, ой! Ура! Признавайтесь, что вам нужно в моем замке? Или я вас всех заколдую? Так, ну все. Аленка, ты чего? И... Здорово! Вот это да! Дракон тоже танцует! Девчонки, собачка, а давайте танцевать все вместе! Как же это здорово танцевать! Ой, как же это весело! Ага, только сначала страшно было. Уважаемый дракон, мы совсем не хотели вам мешать.
Просто мы гуляли с девочками и хотели посмотреть ваш красивый замок. Да, да, мы хотели только посмотреть. Я даже не знаю, что с вами делать. Мне нужно подумать. Ну, например, не есть нас, а дружить. А, дружить? А это как? Ого! У вас что, никогда не было друзей? Нет. У меня есть только сундук с моими сокровищами. А вот у меня есть друзья. Знакомьтесь, Маша, А это Варя. Аленка и Снежка и собачка. И, кстати, мы могли бы быть и вашими друзьями. Приятно познакомиться, дракон. Приятно познакомиться. А что обычно делают друзья? Играют вместе. Ходят друг к другу в гости, танцуют и веселятся. И помогают друг другу. О, надо же! Оказывается, так интересно дружить. А то я 300 лет уже ни с кем и никогда не дружил. А ты, оказывается, не такой уж и страшный. Мы будем дружить с тобой. Царевна, ты, оказывается, такая смелая. Я? Я очень смелая девочка. Ура! У меня появились друзья! Я так рад! Я хочу вам подарить свои сокровища. Выберите себе что-нибудь, пожалуйста. Спасибо, дракон. Ну что, а нам пора домой. Увидимся. Пока-пока. И правда? А что было потом? Ой, привет! А мы с собачкой тут истории про тайгу слушаем. Да, тайга очень большая. И очень интересная. Ну ничего себе! У вас столько историй каждый день происходит. Царевна, Лео, Тик, слушайте, по-моему, там кто-то плачет. Я ничего не слышу. Так и что там было дальше, а? Тише, тише. Кажется, этот звук доносится оттуда. Что случилось? Почему ты плачешь? Я потерялась. Куколка, мы ничего не понимаем. Объясни нам, что у тебя случилось? Мы с моей подружкой собирали ягоды. И кажется, я заблудилась. Звала ее, а она не отвечает. Это что же, вы пошли одни в лес без мамы и папы? Вот что бывает с теми, кто гуляет один в лесу. И как же мы теперь будем искать твою подружку? Не плачь, мы с Лео живем в этом лесу и поможем найти твою подругу. Кажется, я знаю, где может быть твоя подружка. Так, Подойди, дотронься лапой опа. к древу солнца в час вечерний, и осветится дорога, ты по ней беги к закату. Так, пришли. Это самый короткий путь. Нужно перебраться через эту речку по камням. И считай, мы почти на месте. А может, обойдем? Да нет, давай за нами. Я первый. Куколка, собачка, царевна, вы готовы? Готовы! Полный вперед! Я вас тут подожду. Я просто речку не люблю.
Я тоже думаю, может пойти в обход, как предложил Тик. Собачка, ты чего? Мы так до ночи будем идти, а бедная куколка уже устала и замерзла, и хочет уже домой. Так, давайте все за мной по одному. И раз, и два. И опа! Ой, ой, кажется, я падаю. Раз, два. Ой, и мне не удержаться. Ой. Раз, два. Ай, я падаю. Ой, ой, Тик, ты должен помочь. Тик, я тону. Помоги. Я должен помочь. Да, давай лапу. Ой, куколку. Давай. Ой, ой, ой. Лео, Лео, давай лапу. Спасибо тебе, Тик, ты нас всех спас. Спасибо, друг. Спасибо. Спасибо. Ой, путь оказался и вправду короткий, но очень опасный. Ой, кажется, я вижу свою подружку. Как же я испугалась. Я больше никогда не пойду одна в лес. Спасибо вам, Лео, Тик, Царевна и собачка. Вы настоящие друзья. И с вами нигде не страшно. Больше не уходи так далеко в лес. Рады были помочь. Хорошо, что мы добрались, и куколка нашла свою подружку. Ну что, нам пора домой. Пока-пока. Всем привет! Смотрите, какие 3D-пазлы Подарили мне мама и папа. Царевна, тут столько животных, а ты всех знаешь? Конечно, знаю. Вот горбатый кит. Он живет в океане. А это тираннозавр. Он такой большой. А вот и зебра. Она похожа на лошадку, только в полоску. И живет в Африке. А здесь у нас Маленький динозавр. но он так рычит. А это панда. Смотри, какая она маленькая И добрая, как настоящий медвежонок. А здесь у нас Единорог. И, между прочим, у меня целая коллекция. А знаешь, кто это? Ой, конечно знаю, это зубастая акула. Вот ее-то мы и соберем. Итак, давай посмотрим, что у нас тут есть. Так, оп, ух ты! Так, это клей, а это детальки. А вот и инструкция. Итак, что тут у нас? Оп, ой, у каждой детальки есть своя буковка и цифра. Это подсказка для того, чтобы быстрее собрать наш пазл.
Да! Собачка, смотри, какая акула у нас получилась! Ой, зубастая! Ух ты, смотри! Ой, какой красивый единорог! Так, кто у нас тут еще? Ой, пандочка! Так, динозавр! И зебра! Кстати, собачка, а знаешь, что мне сказала мама? Мама мне сказала, что эти пазлы сделаны из экологичных материалов. Ой, как здорово! Можно собрать пазл, склеить, а потом и поиграть. Я буду играть за акулу, а ты за единорожку. Ну что, пока-пока! И вот, наступит лето, и мы с тобой будем кататься. Я на самокате, а ты на велосипеде. Ой, привет! А мы с собачкой разговариваем о лете. Ну так вот, я поеду на самокате. Только вот самокаты у всех одинаковые. А я вот хочу, чтобы у меня был самый модный, красивый и с единорогом. А я хочу с драконом. Ой, нет, с лошадкой. Ой, или нет, с драконом. А мне, кстати, папа подарил веселый руль. Давай посмотрим, есть там дракон и единорог. София, Аврора, Викинг, Дракоша и Оскар. Вот, смотри, у меня будет Аврора, а у тебя Дракоша. Итак, соберем моего единорога, а потом твоего дракона. Ой, хи-хи. Посмотрим. Инструкция, детальки, основа.
Ну вот, смотри, какой единорог у меня получился. Аврора. Ну да, красиво. Ну а для тебя у меня есть сюрприз. Смотри, что я сделала. Дракоша. Ну что, поедем кататься на самокатах? Пока-пока! Мальчишки и девчонки, смотрите, какой у меня единорожек. Привет! А сегодня ко мне в гости придут мимимишки. А знаешь что, собачка? С моей подружкой-лисичкой мы будем печь пирог. Ух ты, мы будем печь пирог с мясом. Нет, ну что ты, собачка, с ягодами и фруктами. Смотри, я уже все приготовила, и осталось только испечь. О! Звонок. Кажется, к нам пришли мимимишки. Привет, царевна! Привет, собачка! Ну что, готовы печь пирог? Привет, лисичка. Готовы. Царевна уже все приготовила для пирога. Вот, осталось испечь. Да-да, у меня все готово. Так, угу. Ой, не работает. Почему-то не включается. Что там, царевна? Давай я посмотрю. Лисичка, ну что там? Все ясно. У вас сломалась плита. Сломана? Да как же это так? Мы что теперь, без пирога будем? Не расстраивайся, царевна. Скоро к нам придут Кеша и Тучка и все починят. А вот и мы. Встречай. А где пирог? А где чай? Тут такое дело. Я вас на чаепитие позвала. Есть чай. А вот пирог. Пирог? У нас сломалась плита, и царевна очень огорчилась, что не сможет вас угостить вкусным пирогом. Так, что с плитой? Вот, не работает. Так, интересно, а в чем же проблема? Не знаю. Так, ага. Ну вот, теперь ясно, в чем дело. Итак, ну, Тученция, тащи скорее мой волшебный инструмент. Держи, Кеша. Готово. Ну что там, Тучка, Кеша, все в порядке? Лисичка, ты не мешай. Ты вон с царевной на стол накрывай. Ну вот, встречайте, новая супер-пупер плита Супер-пупер Стар 2018. Ого! Вот это да! Ура! Ура! Ну и теперь она, конечно, быстрее готовит все пироги и компоты.
Ням-ням-ням. Ну вот, а теперь можно поставить наш пирог в духовку. Ой, О, опа! Ну вот, пирог готов. Смотрите, какой он румяный, красивый. Вот это пирог! Ну что, пора за стол. У нас тут такие чашечки и чайник, и пирог. Спасибо вам, мимимишки! Спасибо, лисичка! Спасибо, Тучка! Спасибо, Кеша! Я теперь с такой плитой каждый день пироги печь буду. Ну что, пока-пока! Мама, это тебе! Спасибо, какая красота! Мне очень приятно. А теперь купаться. Фу, не хочу купаться! да ты что, купаться? Это же так здорово! Смотри, какая пушистая пенка! Ого, как вкусно пахнет! Клубничная! А голову мыть обязательно? Конечно, но не бойся, этот шампунь не щиплет глазки, ведь он сделан специально для малышей. А еще шампунем можно делать смешные рожки. Это так весело! После купания наносим крем, чтобы кожа была мягкой и нежной. А кто слушал, молодец! О, он уже спит? Эта пенка для ванны отлично успокаивает перед сном. Кажется, мне тоже пора купаться! Хочешь такую же косметику? Попроси родителей купить ее на Вайлдберрис или Озоне.